Началось с кашля неделю назад. Пьешь сироп, делаешь ингаляции, а стало хуже. Теперь кашель глубже, с хрипом. Что пошло не так? Расскажу честно, что скорее всего произошло. Сироп от кашля заблокировал кашель, а кашель это защита. Без него слизь спустилась вниз. Горячая ингаляция над кастрюлей создала тепло и влагу. Бактерии размножились быстрее. Это очень частые ошибки, которые мы наблюдаем. При влажном кашле не глушите его, помогайте ему. Пейте теплое, много, постоянно. Если есть небулайзер, физраствор, не горячий пар. Лягте на бок с опущенным плечом на 10 минут. Слизь сама сдвинется к выходу. Антибиотики только если температура выше 38 3 дня подряд и мокрота стала зеленой, не раньше. Подписывайтесь. Здесь я говорю о здоровье так, как объясняю своим пациентам. Без сложных слов, но по делу. И если хотите разобраться в своей ситуации лично, записывайтесь на консультацию, ссылка в шапке профиля.